Всем привет, мои дорогие! Добро пожаловать на мой канал. Это снова с вами я, ваша Анна Мюллер. Сегодня мы с вами будем готовить очень интересный давний рецепт сироп от кашля. Сейчас как раз такое время, что очень холодно, зима. Очень часто люди кашляют, дети очень часто болеют, кашляют. Этот рецепт мы знаем уже очень давно. Он в моей библиотеке был оформлен один из первых рецептов. Мы внесли сейчас, благодаря одной нашей девочке из группы, Надя, большое спасибо, что ты вспомнила про этот рецепт, за то, что ты внесла, уточнила, какие есть детали, на что нужно обращать особое внимание. Поэтому моя подруга Оля, за что ей тоже отдельное спасибо, этот рецепт переоформила, внесли все эти замечания и детали. И хотим для вас снять это видео, что, может быть, вы тоже его приготовите и будете сами его применять. И, естественно, давать маленьким детям, чтобы у них очень-очень быстро прошел кашель. Итак, смотрите, что нам понадобится для этого рецепта. Нам нужно в чашу термомикса поместить одну луковицу, порезанную пополам. Вот у нас луковица. Мы ее в сухую чистую чашу помещаем. И мы будем с вами ее сначала измельчать. В течение, получается, 3 секунд мы выставляем время 3 секунды. Скорость 5. Мы измельчаем. Все, смотрите, каких-то всего лишь 3 секунды. Лук наш измельчился. Мы можем заглянуть, что у нас получилось. С помощью шпателя мы хорошо опускаем со стенок лук вниз. Теперь нам нужно добавить, получается, сюда 200 грамм воды. Вот я включаю весы, добавляю 200 грамм воды. Далее нам нужно добавить 100 грамм коричневого сахара. Это у нас здесь называется кандис сахар. Вот так вот он, кандис цукор, вот так вот он выглядит. Ну, если у вас специально этого сахара нет, то в принципе можете взять просто коричневый сахар. Он немножко такой вот с ноткой карамели. Он у нас идет как... Получается, чтобы у нас подольше этот сироп хранился, получается как концентрат. Ну, естественно, чтобы было приятно его принимать, этот сироп от кашля, то, что для детей он будет немножко сладенький. Я сахар не взвешивала, поэтому взвешиваю вместе с вами. 100 грамм этого сахара нам нужно добавить. Вот мы добавили с вами сахар. Отставляем в сторонку. Что нам теперь нужно добавить? Нам с вами нужно добавить по столовой ложке вот эти сухие травки. Мы специально здесь оставили стоять, чтобы вы могли понять, как они правильно называются. Шпицвегерихблетер — это вот у нас сухой подорожник. Тюмьян — это наш самый обыкновенный чабрец. И это получается шалфей, да, зальбайтеем. Не обязательно покупать такие большие пачки, их можно купить в аптеке по 5 грамм. Да, это просто вот, ну, мы вам решили показать в таких пачках. Получается, засыпаем сюда все по чайной ложке. Чабрец, по 1 столовой ложке, да, получается чабрец, сухой подорожник и шалфей. Очень полезные травы. Все, что нам теперь нужно сделать? Нам нужно установить с вами время. Устанавливаем 5 минут время. 5 минут. Температуру 100 градусов. И на скорости 1 все это у нас будет сначала вариться. Итак, смотрите, наш сироп в принципе готов, но нам нужно, очень важно, дать ему настояться в течение получаса. Мы сейчас с вами заглянем, посмотрим. Естественно, у нас там все горячо. Видите, как у нас там сейчас все выглядит. Что мы можем сделать? Вот эту вот траву, которая поднялась наверх, мы ее немножко сюда опустим. Пусть оно у нас там все хорошо настоится. Не процеживаем его сразу. Через полчаса, вот я его сейчас отставлю в сторонку. Я здесь все приготовила, как мы его будем процеживать.
Но пусть это пока постоит. Через полчаса мы с вами встретимся и будем уже вместе его процеживать. Встретимся через полчаса. Ну что, дорогие мои, полчаса у нас прошло. Наш сироп от кашля очень хорошо там настоялся. Он уже у нас, естественно, остыл. Буквально легко тепленький он у нас получился. Теперь его нужно процедить. Процедить можете либо через какое-нибудь очень такое вот ситечко, которое действительно такое мелкое ситечко, либо у каждой хозяйки дома есть что-то, через что можно процедить, например, через кусочек марли, или вот там, где у нас все продается для заготовок, продается такая ткань, через которую можно все цедить. Вот мы, получается, это все сейчас с вами перельем, отцедим. В течение около примерно 3 месяцев можно этот сироп хранить. И применять его можно примерно, получается, по 3 раза в день. Например, для взрослых по 1 столовой ложке, а для детей можно давать по 1 чайной ложке, получается, этого сиропа. Вот мы его процеживаем хорошо. Если через такую ткань, то там действительно вообще ничего, никаких у нас не попадет остатков мелких от травы, что действительно дети будут это пить и не будут говорить, что я это не хочу пить, как часто бывает, да, поэтому можете, если вам это мешает, даже, может быть, если это у вас марля, в несколько слоев можете это использовать, да, проложить марлю. Ну все, я это вот отжимаю еще, можно так руками отжать. И потом это убрать, выкинуть в сторонку. Так, посмотрим, что у нас там еще. Ну нет, вроде все хорошо процедили, мы уже все готово. Смотрите, закрываем, убираем это хранить в холодильнике, как я уже сказала, до 3 месяцев. Ну, естественно, перед тем, как давать это ребенку или сами будете принимать, заранее достаньте из холодильника. Да, вот смотрите, я сейчас закрыла, перевернула, и вы будете видеть, здесь подписано у нас получается. Я считаю, что это очень-очень хорошее средство от кашля. Большое количество за эти 6 лет, сколько у меня есть группа, сколько мы отзывов слышали от этого сиропа от кашля, что это действительно все натуральное, что очень хорошо помогает. Поэтому обязательно приготовьте. Надеюсь, что он вам тоже поможет, этот сироп от кашля. Будьте здоровы! До следующего раза. С вами была ваша Анна Мюллер.